Словасна перепалка сталася між керівником Одещини Михайлом Саакашвілі та нардепом Борисом Філатовим. Обоє зустрілися у проблемному 205-му окрузі у Чернігові. Сюди керівник одеської ОДА приїхав на запрошення місцевого кандидата у депутати Сергія Березенка. Філатов, який підтримує його суперника Корбана, закинув Саакашвілі під куп виборців. Чим усе закінчилося? Дивіться далі. Так... Да, да, который он раздавает? у меня денег нет, мы ну, не будем а, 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 то да. Вы тоже деньги раздавайте, вы ну, Вы а, да. ну, да. да. весь свой политический капитал да. Потому что это молодой татунок, а, я не я ходил, ходил. Накаченые. Я Накаченые не накачанный, я банду А через роботу в Україні можна потрапити за грати у Росії. Марія Гайдар, яка стала новою заступницею одеського губернатора Міхела Саакашвілі, у Кремлі закидають державну зраду. Петербурзький депутат Мілонов просить перевірити слідчий комітет, чи не підпадає робота з ворогом Росії під статтю. Найближчим часом гайдар офіційно стане віце-губернатором області і для цього збирається отримати українське громадянство. Як сама Марія ставиться до того, що її закидають державну зраду? Зараз у неї дізнаємося. Марія Гайдар сьогодні моя гостя. Марія, вітаю вас в нашій студії. Доброго вечора. О, ви вже навіть вивчили трішки українську? Я учу мене Уля Юлія Мурашевська вчить мені українському. Ми якраз договорились, що через кілька місяців, вот, я вже все-таки начну на ньому говорити. Прекрасно, скажіть, будь ласка, то що ви подумали, коли вперше почули про те, що депутат Мілонов е ну фактично назвав вас зрадницею Росії? Ну, депутат Милонов, он у нас очень скандально известный депутат, у него очень много врагов. Мне кажется, я ожидала, что ожидала, что вполне может быть какая-то такая реакция, но я знаю, что я не являюсь изменником Родины. Я считаю, что я родилась в России. И давайте я не буду говорить, что я не то, кто я есть. Меня часто спрашивают и про гражданство тоже. Я действительно родилась в России. Я проводила огромное количество лет в России. У меня вся семья в России. И моя семья работала, жила в России на протяжении многих поколений. Но сейчас, вот в той ситуации, которая есть, вот в этой войне ужасной, несправедливой, вот в в том, что делает Россия сейчас э, с Украиной, в Украине, э, вот, я считаю, что, что это категорически неправильно, и поэтому я, э, в том числе, поэтому я хочу здесь быть и хочу здесь работать. Но не говоря о том, что я считаю, что э, для того, чтобы победить, э, победить вот все то, что происходит, Украина должна добиться успехов. Скажите, ну, а если, еще э, ну, как вы считаете, чи доведут от те, что вы действительно стали зрадницей? Чи это знает знаете, такой медийный пшик, который просто потом зникнет? Ну, я... Euh... Медийный, медийный, пшик, может быть, он сейчас уйдет, а работа, она останется. У меня единственная, единственная задача, которая передо мной стоит Михаил Саакашвили, это добиться результатов работы. Он стоит mm -hmm. это перед всеми членами команды. И когда говорят, что ну, это какой-то жест, такой сигнал, я вот общаюсь с Михаилом, и единственное, что я слышу от него, это коррупция, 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 mm -hmm. Одесса, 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 коррупция, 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 коррупция порт, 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 дорога, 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 дорога. И, вот, и я прекрасно понимаю, что, что единственная возможность добиться Це результат дійсно можливість звивати довір'я, Це добиватися результатів, а добиватися їх достаточно швидко, і вся команда на це націлена. Ну але якщо от дійсно в Росії доведуть те, що ви зрадили батьківщину, то чи не думаєте ви відмовитися від того, щоб бути заступником Саакашвілі? Ну, не думаете ли вы отказаться, если вдруг доведут, докажут то, что вы вот действительно предали свою страну? Нет, я не предавала свою страну. Я считаю, что страну предают те люди, которые ведут войну. Я считаю, что страну предают те люди, которые делают эту чудовищную пропаганду. Я считаю, что страну предают те люди, которые убили Бориса Немцова. И все эти... Вот они предают страну. Я свою страну не предала. Я работала в своей стране. Я работала честно. Я занималась политикой. Я занималась оппозиционной деятельностью еще в 2005 году, когда никто ей не занимался. Я создал молодежное движение «Давка в котором был Алексей Навальный, mm -hmm. тоже висела с Ильей Яшиным под мостом, с плакатом ⁇ Верните народу, выборы гады», тогда, когда никто еще об этом не говорил, не думал. Вот. Потом я работала в Кировской области, добилась там результатов в здравоохранении, провела там большую очень программу с Всемирным банком, которая успешна. Потом я работала с гражданами, делала ту mm -hmm. работу, mm -hmm. которую должна делать власть. Поэтому я не считаю, что я являюсь изменником. Я считаю, что с моей, с моей точки зрения, в рамках моей... Правди і моя системи цінностей, да я делаю правильне правильне діло. У з приводу якраз е, вашої роботи в Кіровській області, так це було в 9 11 роках. Е, от Мілонов вважає, що тоді, коли ви працювали в Кіровській області, ви мали доступ до певних державних таємниць, які очевидно, нібито розповіли от Ісакашвілі, Слушайте, ну какие державные? Ну какая у меня вся, вся державная, что на третьем этаже не работал Wi-Fi, я не знаю. Mm -hmm. Это вся, все державные секреты. Все остальные державные секреты можно найти, используя Google Maps. вот Ничего, я занималась тоже социальной сферой. Все, что касается социальной сферы, оно абсолютно открыто. И должно быть, если оно не открыто, но что точно должно быть открыто для граждан. Поэтому я не вижу никаких государственных секретов. Я не занималась каким-то вооружением, армией, я не знаю, ядерным оружием. Поэтому никаких секретов, я прям честно могу сказать: никаких секретов я не знаю. Дуже шкода, я вам скажу дуже. Гаразд пан Саакашвілі говорив про те, що він взяв вас, тому що ви професіонал, так але чому ж саме на вашу думку? Особисто він покликав, ви давно знайомі з ним. Чому він звернув погляд саме на вас? Нет, мы недавно, не знакомы, да, все, все считают, что мы должны были быть давно знакомы, но э, его рекомендовали огромное количество общих знакомых, и вот э, как так сошлось, знаешь, что есть Михаил, есть я, и вот нас, э, можно так сказать... Э, Свелы? Свелы, я не знаю, это может быть какое-то такое слово, да, свели, и я приехала, пообщалась, э, пообщалась с командой, и э, пообщалась с Михаилом, и он мне сделал предложение... А кто те люди? Вот кто те спельные знакомые, какие вот... А, ну сосу, вот знаю. Саша Боровик, Юля Мурашевская... Э, вот, вот я с ними, с mm -hmm. ними общалась, там вокруг очень много волонтеров, и, конечно же, то, что я увидела, меня настолько сильно призло впечатление. Я поняла, что действительно вот именно там саме іменно зараз люди настільки сконцентровані, настільки настроєні на те, щоб дійсно все це поменять, на те, щоб дійсно победить корупцію, на те, щоб показати якісь результати, що все це може працювати іначе. Я считаю, что это может иметь огромный эффект и для Украины, і для Росії, і для всього цього простору. Ну, дивіться, а ви ж працювали в Росії, так? Ви були опозиціонеркою там, напевно, залишаєтеся. Чому саме Одеса, чому Україна? Ну чому ви раптом вирішили змінити політичну релокацію свою? Ну, ви знаєте, Укра... ну, я Я считаю, что здесь я могу быть полезна. Да, так получилось, что меня сюда позвали работать. Я, у меня есть mm -hmm. набор моих профессиональных компетенций, да, у меня есть образование, я много работала, и э, мне кажется, я очень рада, что у меня есть такая возможность здесь работать и принести пользу. Я э, уверена, что я смогу показать результаты и э, показать результат абсолютно конкретный, абсолютно практично уже в ближайшее время. И вот это для меня тоже очень важно. Важно создавать, важно делать, важно участвовать, быть на стороне правды и добра. Но для меня это лично очень важно. Так, а чем самым вы занимаетесь вот, в Одесской ну, области? Социальная сфера, да, ну, прежде всего, очень острая ситуация, вот то, что IDP, да, Internal Displaced People, это э, беженцы, в том числе mm -hmm. беженцы с беженцы инвалиды И вот, и так получилось, что эту ситуацию, ну, как так завесили, да, разместили людей в санаториях. В этих санаториях они живут. А, и, и все время они получали в течение целого года да, обещания, обещания, мы все сделаем, сделаем. Мы все сделаем, сделаем, и, кстати, не делается. Вот, и ну, это очень острая задача. Нужно решить, нужно решить проблемы этих людей, нужно иметь четкий план, что с ними делать, как они будут жить как они будут жить, куда их дети будут ходить в школы, в садики, каким образом их проблемы будут решаться, да, как люди, которые хотят работать, будут получать mm -hmm. эту работу. Вот это все пока, да, какого-то плана и какого-то видения нет. Это надо срочно делать. Это очень важно. И кричать об этом, и просить международную помощь. Вот. Такие вещи ни в коем случае нельзя Раз, оставлять а на потом. Вот. какие у вас планы? Ну, это один Насколько я понимаю. какие у вас план, ну, план скажем, на наиближение, там, Да, работа, работа с гражданами. Вот мы сейчас де, сейчас занимаемся приемной для того, чтобы люди могли спокойно приходить и обращаться, чтобы их встречали веж вежливые, приятные люди, которые, которые бы с ним беседовали, принимали их обращения, и дальше, чтобы эти обращения эффективно рассматривали, чтобы то, что коррупция шла тем людям, у которых коррупция, то, что э, там инвестиции, предложения инвестиций, mm -hmm. они тоже не терялись. Потому что система э, обращения граждан, она, э, ну, в России и в Украине работает так, что люди жалуются налоговую, это отправляют в налоговую. Да, люди жалуются на прокуратуру, ага. обращение идет в прокуратуру. Вот это надо изменить, это, это, такая, это вот то, что мы планируем сделать в ближайшее время, сделать такой общественный прием, но она будет выглядеть иначе, работать иначе. Следующее, это получить международные проекты, международную помощь. Я очень хочу такой проект, который я делала в Кировской области, проект поддержки местных инициатив. Здесь есть Всемирный банк, он собирается это реализовывать. Это гранты, которые идут напрямую. Да на допустим, на какие-то проекты, да на сообщество на mm -hmm. вот и это очень важно було бы без Арабії. Там ну, очень тяжого тяжола ситуація, нет дороги, і вот. там надо очень швидко людям почати допомагати. От з приводу доріг mm -hmm. Михайло Сакашвілі він дуже любить їздити маршрутками, одеським от він просто чи не єдиний губернатор, який так спілкується з народом. Ви вже встигли побувати от в таких турне. Ну, я хожу просто, я еще не, езжу, я в основном хожу или, или езжу, ловлю такси, вот, ну, на маршрутках обязательно, обязательно тоже, ну, как, я везде, везде хожу, я там пробежалась по тропе здоровья, прошла, проехала, посмотрела, вот, ну, и я планирую там жить, я думаю, что я со всеми, со всеми особенностями познакомлюсь, пока я просто очень, ну, под большим впечатлением от этого города, это, конечно, большая, большая радость просто там, просто там жить. Зразумило. Мария, в социальных маражах видео, ну, ви, напевно, знаєте, про що я говорю, тому що ви там учасниця цього відео. Давайте зараз ми його подивимося і потім поговорим. Хорошо? Mm -hmm один губернатор сказал, что вы россиянка. Но как ваши близкие относятся к тому, чтобы работать, жить в Украине, поменять гражданство? У меня... Ну, понимаете, Украина это не чужая страна, ни для кого. Все любят Украину, и поэтому мы действительно братские народы, не на словах, а на практике. воюет Украина? Давайте, я уже ответила, да, на ваши все вопросы. С кем воюет Украина? В продолжение нашего разговора о сотрудничестве Хорошо, конечно, все. З ким воює Україна? Ні, а чому ко мне? А те ко мне? списку. Дивіться, на вопрос. Давайте, может быть. Давайте, да. Ну ви вже да, прийшли да. Вот да, да. ви как то да. Ну, ось таке у вас вийшло спілкування з нашими колегами. Скажіть, то чому ви тоді не відповіли, з ким воює Україна? Она ко мне просто пристала. Это именно эта журналистка. Я, она мне задавала вопрос. Мне надо было идти. Были люди, с которыми я разговаривала. Она ко мне mm -hmm. подходила, мешала мне разговаривать с людьми, с которыми у меня был, были разговоры. Вот и, и, и все время одно и то же, одно и то же по кругу. Я отвечаю на мне одно и то же, одно и то же по кругу. Поэтому я могу ответить на этот вопрос. С удовольствием отвечу на этот вопрос сейчас. Россия воюет с Украиной. Это факт. Там есть военные. Российские военные. Они там гибнут. Там есть военная техника, есть переговоры мирные об отводе вооружений. Поэтому это факт. Видите, это факт. Тут нечего говорить. Тут нет никакого вопроса. Это война есть. Я не знаю, может быть, тех людей, которые смотрят исключительно российское телевидение, этой войны нету. Но для меня то, что эта война есть, это абсолютный факт. Да, на Просто... этой войне гибнут люди, в этой войне есть беженцы. Это абсолютно, абсолютно четко. Поэтому я даже не понимаю, понимание, не понимаю необходимости отвечать на этот Просто вопрос. Просто, разумеется, для украинцев очень ключевое питание. Те, що ми побачили, ви розумієте, що це може кинути тінь на вашу кар'єру в Україні, яка тільки не починається, так? Ну тобто, і просто для протоколу, знаєте, ви вважаєте Росію вашу батьківщину країною-агресором, яка фактично розв'язала і... Конечно. Финансуя ведьма на Донбассе Безусловно. И Крым. Безусловно, у меня нет в этом никаких сомнений. Э, тех, те события, которые происходят, их не было бы, если бы их не. Э, если бы Россия не отправляла туда политтехнологов, если бы Россия не отправляла туда военных. Вот. Это предательство, в том числе относительно российских военных, которые там погибают, но они не признаны. Вот. Поэтому эта война она вдвойне э, вдвойне аморальная, потому что, потому что эта война идет. Да, и Россия эту войну не признает, потому что там гибнут российские военные, и они гибнут, их тоже не признают. Поэтому эта война есть, и Крым тоже был аннексирован Россией. Это тоже моя позиция. Я высказывала ее, по-моему, год назад, и эта позиция не менялась. Гаразд, зрозумело. Мария, дуже вдячна вам за свое спілкування. А нашим глядачам нагадаю, что это была Мария Гайдар, новопризначена заступник голови Одесской облдержадміністрації Михаила Саакашвили.